Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы расскажем подробности трагедии на улице Волгоградская. Услышала удар и увидела прям, как взлетели тела. Женщина за рулем «Лады» сбила 2 человек и врезалась в стену дома. Покажем, как в Нижнекамском районе горит усадьба купцов Стахеевых. И приговор суда бывшему высокопоставленному сотруднику Татарстан-Почтаса. Подсудимый признан виновным в совершении 2 эпизодов преступлений. Мужчину обвиняли в получении взяток. Это и не только. Прямо сейчас. 56-летний мужчина скончался, 20-летняя девушка с сочетанными травмами в больнице в тяжелом состоянии. Таковы последствия страшной аварии на перекрестке улиц Волгоградская и Бондаренко. Там 35-летняя женщина за рулем «Лады Калина» сбила 2 пешеходов, идущих по всем правилам, после чего автомобиль вылетел с дороги, пролетел через тротуар и врезался в стену дома. Елена Соляхова была на месте трагедии. Услышала удар и увидела прям, как взлетели тела. То, что увидела, эта женщина долго не сможет забыть. Свою машину она припарковала рядом с этим местом, на перекрестке улиц Бондаренко и Волгоградская. Сидела внутри и инстинктивно посмотрела на источник резкого громкого звука. «Лада» снесла 2 человек, смела металлический забор и врезалась в стену здания, прямо у нее на глазах. За рулем «Лада Калина» сидела 35-летняя женщина. Она поворачивала налево и, как гласит сухая сводка автоинспекции, не пропустила людей, идущих на зеленый свет. Сигнал светофора я не видела. Ну, подлетели они высоко, практически на уровне светофора, если не выше. А вы не раз видели, там дети были, взрослые? Девушка и мужчина. Прибывшие на место медики сразу же госпитализировали 20-летнюю пострадавшую девушку. Она получила сочетанные травмы средней тяжести. И 56-летнего мужчину. Врачи боролись за его жизнь, но спасти не смогли. Он скончался. Помощь медиков понадобилась и автоледи. У нее диагностировали сотрясение головного мозга, перелом носа и ушибы. Как предположили очевидцы, женщина могла перепутать педаль тормоза с газом и растеряться, когда машина вместо остановки резко ускорилась. Водительские права она получила меньше года назад, в сентябре минувшего года. Степень ее вины будет установлена в ходе расследования уголовного дела. За смерть пешехода ей грозит до 5 лет лишения свободы. Елена Соляхова, Константин Бушуев. Вызов 112. 1 человек пострадал сегодня днем в результате крупной аварии на перекрестке улиц Краснококшайская и Боруди. Там столкнулись кроссовер Kia и легковая Toyota. После аварии Kia опрокинулась на крышу. Автомобиль чудом не задел пешеходов. Рамиль Шайдуллин был на месте ДТП спустя считанные минуты после произошедшего. К месту аварии оперативно подъехали медики и пожарные. Помощь врачей потребовалась только водителю перевернутой Kia. Мужчина получил травму руки. Медики оказывали ему помощь на месте. Второй автомобилист физически не пострадал, только морально и материально. Душа меня беспокоит, понимаете? Ладно, он еще не сбил никого. Водитель «Тойоты» эмоции сдерживал с трудом. Мужчина рассказал, что выехал на перекресток с улицы Деловая на разрешающий сигнал светофора. Это подтвердили очевидцы. Все были уверены, что правила нарушил водитель Kia. Вон там машина перевернутая. Да. Она ехала на красный. Она ехала на красный, все верно. То есть он уже, ему загорелся красный, да, я так понимаю? Да, уже красный горел, для нас уже горел зеленый. Он пытался проскочить, да? А? Он пытался проскочить. Он пытался проскочить. Но он... Простая ситуация. У него уже давно горит. Ну, мигал, например, он ехал далеко. Он притопил, думает, сейчас он пролетит, как бы это. Пролетел. Он уже на красный шел. Понятно. А у вас состояние нормально, не будете обращаться? Я не знаю. Сейчас стакан водки, все хорошо. Вскоре из медицинского автомобиля вышел водитель перевернутой Kia. Мужчина категорически отрицал вину. Вы на красный, что ли, ехали? Я не на красный, в камере. А вы на зеленый, что ли, ехали? Конечно. Просто говорят, что на красный якобы. Нет, это он говорит. Он сейчас будет все отрицать. У вас мигающий зеленый был или просто зеленый? А? По-моему, зеленый был. Да, он отсюда выезжал, он не стал тормозить. Передняя машина у него встала, а это сюда. Прибывшие на место сотрудники ГИБДД просмотрели запись с камеры видеонаблюдения и сделали предварительный вывод, что правила движения, вероятнее всего, все же нарушил водитель Kia. Но определять виновника аварии будут чуть позже, на детальном разборе в ГИБДД. Рамиль Шайдуллин, Назипов, Наиль Абдуллин. Вызов 112.
В Нижнекамске задержали 44-летнего мужчину, который, как сам сознался, насмерть забил свою 34-летнюю сожительницу. Причиной стала банальная ревность и, вероятно, алкоголь. Женщину с тяжелыми травмами доставили в больницу, но спасти ее врачи не смогли. Вероника Гайнудинова продолжит. Эту квартиру 34-летняя женщина купила буквально месяц назад. Жила здесь с мужчиной, он на 10 лет ее старше. Соседи говорят, пара была гостеприимной, с гостями любили выпить. В тот вечер, рассказывают, женщина возвращалась домой в сопровождении двух приятелей. Ее сожитель встретил их в подъезде. Ссора из-за ревности вспыхнула тут же. В ход пошли кулаки. Друзья в семейный конфликт решили не вмешиваться и ушли. Мужчина продолжил избивать женщину уже в квартире. Шум какой-то слышала и все. Больше ничего. Она, говорят, выпивала, да? Ну да, было такое. Частенько шумели? Ну, было уже тут постоянно, мужики новые так. Ну, такой уж вела образ-то. Она пила. Выпивали, да? Да. Она одна жила без мужа. Тут толпа каждый день. Скорую вызвали только ночью. Женщину доставили в больницу. У нее диагностировали закрытую травму грудной клетки, множественные переломы ребер, повреждения левого легкого. От полученных травм она скончалась в больнице. По данному уголовному делу в ходе проведения неотложных следственных действий был задержан ранее неоднократно привлекавшийся к уголовной ответственности 44-летний житель города Нижнекамска. Данным гражданином была написана явка с повинной, в которой он признался в совершенном преступлении. Соседи рассказали, что у погибшей остались двое детей – 3 и 5 лет. Подозреваемому грозит до 15 лет лишения свободы. Вероника Гайнудинова, Вера Муратова, Фахри Исламов. Вызов 112. В поселке Красный Ключ, это в Нижнекамском районе, сгорела усадьба купцов Стахеевых. Она была построена в 1890 году. Потом дом переименовали в особняк Чикиных. Там в разное время размещались детсад, отделение милиции и администрация поселка Красный Ключ. После того, как она переехала, особняк пустовал. Его планировали отреставрировать. Он даже попал в программу по сохранению культурного наследия «Мирас». Но до работ дело не дошло. Усадьба вспыхнула в 3 часа дня, площадь пожара составила 300 квадратных метров. По факту пожара прокуратура организовала проверку. Надзорное ведомство даст правовую оценку соблюдению требований законодательства о пожарной безопасности и охране памятников архитектуры. По итогам надзорных мероприятий будет принято решение о мерах прокурорского реагирования. Вахитовский районный суд Казани вынес приговор бывшему высокопоставленному сотруднику Татарстан-почта 38-летнему Рустему Галиханову. Он руководил группой управления транспортом организации контроля перевозок. Мужчину обвиняли в получении взятки общей суммы чуть меньше 2 миллионов рублей. Айрат Назипов с подробностями дела. Мы вам предъявляем постановление о производстве обыска. Рустема Галиханова оперативники задержали на рабочем месте в октябре 2019 года. Тогда бывшего сотрудника Татарстан-почта СС подозревали в получении взяток. Сумма составила 330 тысяч рублей. Оперативники установили, что в 2016 году обвиняемый договорился с директором одной из фирм подписать с ним договор поставки автомобильных шин за вознаграждение. Для придания легитимности подготовки закупочной документации в ходе подготовки к редукциону обвиняемый получил от мужчины коммерческие предложения о подконтрольных ему фирм. В результате был заключен контракт на сумму более 3 миллионов рублей. Но это, как установили следователи, не единственный эпизод в деле Галиханова. Похожую схему он проворачивал с поставкой горюче-смазочных материалов и с оказанием медицинских услуг в своей организации. Как полагает сторона обвинения, Рустем Галиханов брал взятки у фирм-поставщиков, после чего представлял для своей организации как наиболее выгодных партнеров. При этом других поставщиков он даже не искал. На этом он заработал порядка 1,5 миллиона рублей. В общей сложности, по данным следствия, он незаконно получил чуть меньше 2 миллионов рублей. В отношении 38-летнего мужчины возбудили уголовное дело по статье «Получение взятки». Свою вину подсудимый признал лишь частично, заявив, что взяток не брал, а деньги за помощь предлагали сами поставщики. Более того, сторона защиты просила переквалифицировать действия Рустема Галиханова и рассматривать не как получение взятки, а как мошенничество. Сроки по этой статье чуть меньше. Суд в этой просьбе отказал. Подсудимый признан виновным в совершении 2 эпизодов преступлений, предусмотренных пунктом В части 5 статьи 290 и 1 эпизода преступления, предусмотренного частью 6 статьи 290 Уголовного кодекса Российской Федерации. Ему назначено окончательное наказание в виде лишения свободы сроком на 6 лет 6 месяцев с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. В прениях прокуратура просила для подсудимого наказания на 3 года больше назначенного срока. На обжалование приговора у сторон есть 10 дней. Айрат Назипов, Наиль Абдулин, вызов 112. Это все, о чем успели вам рассказать. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи и не бросайте вызов судьбе, вдруг она его примет.